Что она делает? Что она делает? Сумасшедшая. Право, сумасшедшая. Вот она, погибель. Да, вот она. Бросить его. Бросить далеко в реку, чтобы не нашли никогда. А вдруг ты почему Вот так и гибель, наша сестра. Не будет, кому весело. Мало, мало ли, что в голову придет. Вышла в случае другая раза, Такая очерпся, голову выкинется. Как же можно, не подумавши, не обсудивши-то. Долго на попасть, а там и всю жизнь, мучайся. Не может теперь горчей покажется. А гонька не моли, вот как для Кто этот не плачет, а куча всех мы, Ладно. Вот хоть я теперь живу, малюсь, рассвет в себе не вижу. Мы не, не увижу, я, что дальше, то хуже. А теперь еще и где грех на меня. Как бы не спекло. Скрушила она от меня и не имею. Дома постарел, стены даже противные. Бросить его. Разумеется, надо бросить. И как он ко мне просто попал? Насобрал на бабу в мою. Ах, кто-то идет. Нет, показалось. Да какой же в этом грех? Я созрела на него хоть раз. Хоть издали-то. Да хоть поговорить, да все не беда. А как я могу то да? А ведь он сам не захотел. Да может такой случай-то еще во всю жизнь не будет. Тогда я плачу для себя донскуч, Да неусмелую их воспользоваться. Да что я говорю, что я себя обманываю? Мне хоть умереть, да увидеть всего, Хоть крайне важно, кем я предполагаюсь, Бросить ключ? Нет, ни за что на свете Он мой теперь. Будь что будет, а я боюсь, Он вижу, а как бы я не скорее. Куда ты пошел? Эх, вот допустим, в Москве шум, беготня, и беспрестанная. Народ смеет то туда, то сюда. Ужас какой-то. Некуда. Некуда нам торопиться-то. Мы живем не спеша. Нет, матушка Марфа Игнатьевна, от того, как у вас городе спокойно, что многие народ, вот, допустим, взять вас, в пример, многими добродетелями, как цветами украшены, а вот в других-то городах, ой, ужас, что творится, беготня, суетный народ-то. Вот все, это все суета. Народ бегает, куда-то торопится. Вот, допустим, взять Москву. Есть? Человек бедный торопится, спешит куда-то, думает, что догоняет какого-то знакомого. Свежему человеку сразу видно то, что незнакомый человек, а он все бедный догоняет и догоняет. Эх, все суеты-то, это все суета. Она вроде тумана бывает, вот у вас такой прекрасный вечер, мало кто за ворота выйдет посидеть просто так. А в Москве это бульбище, да креще творятся. Эх, матушка Марфия Игнатьевна, сейчас стали еще и окна на змеи запрягать. Все это для ради скорости. Слышала я. Слышала. Слышала. Эх, вот я, матушка, своим все глазами видела. А они-то думают, от тумана, от, этого, от суеты, и все глаза затуманились, они не видят, все это машины кажется, они машины и забудут а я то все видела, как он так плавно вот не делает. Там не люди, а вот некоторые люди от хорошей, хорошей жизни еще и стоны от этого чудовища слышат. Назвать всячески можно, пожалуйста. Ай, я... Хоть машину назови. Надо <клевый> <клевый> Будь ему верить. Что за крайности, матушка? Сохрани, Господи, от такой напасти. Еще Матушка Екатерина Марковна была у меня в Москве день. Стоит кто-то на высоком-высоком здании, на самом крыше, а лицом тут чёрный. И сыплет он, и сыплет. А ничего у меня не сыпется? И подумалось мне, и показалось то, что я поняла, что он тут сыпь. А как народ от всей суеты-то бежит, я эти привела, ты понимай. Они-то и бегают, а того-то у них женщины такие худые, и тело никак не гуляют. Это сейчас суета-то да и суета много мне и без глаза Все, как милая. наш времена очпутились. время на матушка Марфа Да и время стало умоление приходить. Как так, умоление? Конечно, где нам заметить суть этого? А умные люди говорят, то, что время короче становится. Бывало, зима-то зима тянется, не дождешься, когда кончится. А нынче не увидишь, как пролетит. Нитые часы-то как будто остались. А вот за наши грехи все время короче делаются. И хуже этого не Конечно. Но нам бы только дожить бы до этого.